Это они типа бойцы, как Mortal Kombat, да? Mortal Kombat. Ну типа. В одной HQD, в другой руке вейп. Ну чё за тип? Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему нужен бонг, ему кальян. Что такое фильм, что такое бонг? Нет, бонг это что-то для курения тоже. Что такое фейм? Не А знаю, как он видимо, что-то для блюет, он курения. настоящий растафаращ. Глаза по дыму, хату к дыму, я в нем тону. Это кальянный рэп. Плюс нюз за губой. Помнишь, нам говорили, что есть такой жанр, называется кальянный рэп. Это кальян рэп, точно. Может, это кальянный рэп? Нет, не сказали, что Стопудово. похоже на Они поют Энди про Панда, на курёт. этого Джак Калиба, на Бахти, сказали, вот этот кальянный рэп. Ну, Похоже. про курю, типа, ты видишь, такой кальянный, Стопудово, там рэп, это и там кальянный про рэп. ты в пару, ты в дыму. Да, это кальянный рэп? Хватит, пожалуй, нахер айкос и гло. Воняют бомжами. Я посмотрела на бомжа. С одноразками я таких не видела. Только если нашел какой-нибудь выброшенный. Покупаю шишки или папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без дрики и меха тебе делать нехер. Факт. В поисках смеха куда-то поехал. Хотел найти клад свой, как капитан Морган. Но из пиратского у тебя только Не торы. мою электронку, так чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушми, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки, голимая без табачки. Твой колол так горяч, весь табак ты сожгла лишь тобой. Тут, чтобы все эти панчи понять. Никого не понимаю. Блядь. Не могу связать. Я сейчас тебе объясню. Что они поют? Тут, короче, фишка в том, почему мы с тобой сидим такие чуть-чуть приунывшие, не то что приунывшие, Я а не такие слюны понимаю выпускаем. этих слов. Жаргонные слова, которые как-то связаны с курением, мы с тобой... Ну, нет, почему? Ну, знаешь, что такое гло, я знаю. Что да? такое гло? Это же фирма вейпов этих. Да? Глоу, да, есть еще какие-то, я видела, такие продаются. Допустим, там кто мигает, это, наверное, разряженный вейп, да, или как это... Ну, они что, наверное, лампочки мигают. Просто я как бы их не курю. Я не знаю эти приколы. Там, видимо, есть какие-то сленговые выражения для курения. Не знаю. Я не понимаю. Я несколько, сколько там, неделю назад в первый раз в жизни кальян попробовала покурить. Я тоже. Да. Это факт, курю без мундштука. Твою чашку убивашку я забью, не выжимаю. Земля перенаселена, курим ради выживания. Ради выживания другого населения. Именно так впервые опустил мокрого. Потом еще не раз опускал мокрого. Так, подожди, я опускала мокрого. Это что-то из серии, когда, помнишь, мы давно с тобой рэп смотрели, а ты была «Кручу дерьмо на постели». Что такое, Оказалось, что да? это курю косяк. Что значит опустил Опускал мокрого? Да, мокрого. подумай, что потом опустил мокрого. Язык во что-то, например, в чай. Пустил мокрого. Почему мне кажется? Либо когда садишься в туалет, да, на унитаз, да? Нет. И писюн касается водички такой в туалете. Нет, подожди. Пустил мокрого. Нет, если бы было просто пускал мокрого, а не опускал мокрого, я подумала, что это подливисто пукнул. Ну, знаешь, пустил мокрого. Ну, тут опустил мокрого. Что может быть еще такое опустил мокрого? Давай наше предположение. Значит, что связано с курением? А что ты, если ты Что кальян, можно? когда... Может, это вот, Это что ты показал только что? ну, когда сиху там закручиваю, так делают, нет? Я не знаю, а опускал мокрого. А может быть, ты, короче, как-то в кальян такой, знаешь, что нужно его продуть, и ты с харчо его продул. Слюни пустил. Мокрого. Или ты сидишь с другом в кальяне, да? На. И такой друг передаешь, и передаешь ему харчой? трубку, а там слюня тянется такая. И такой, Пустил мокрого. пустил мокрого. Кажется, это все не так. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Нет, это что-то нелегальное, видишь, не в курсе госорганы. Значит, я точно не пукнул подливисто. Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому подходить. Я себя чувствую, как будто как мама Туся Да. смотрит рэперские клипы и пытается предположить, что значит сленговые слова. Да почему? Да мне даже 30 Чувствую нету. себя, Я ты себя себя- чувствую, как будто лет 50. Чувствую себя бабушка-коллекционерша, да? Пипец которая- какой-то, серьезно, когда смотрит Майнкрафт, я Бабушка такая, реагирует. а что это за зеленое животное? О, ух ты, я думала, лошадь. Ну, это примерно так же. Блин, реально как-то неловко. Чувствуешь, реально какие-то Ну, динозавры. нам 30 лет, мы по пояс в могиле уже. Ну, почти. Нет, мне нет 30. Через 1,5 года. Оленей 30. нет. Ходи поближе. Ты, кстати, и не знал, твоя тёлка так течёт. Теперь она мой личный поставщик жижи. Ага, тут понятно. я Ладно, понял. тут я понял, да. Кури не кашляй, кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Впереди не пукай, впереди не пукай. Кирилл, что с твоим голосом?
нормально поздоровался. Курил на жестком режиме, Ага. как живой не пойму. Позавтракал дымом, после имперданул. Не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца 3-5. Я не поняла ничего. Тоже не понятно. Я уже поняла. Сейчас курим данж аверпаками, но было всякое. Мы бегали сиги, все по карманам, вдруг батя заставит их сесть как бананы. Уикенд смолил часто, он знает. Оверпаками это типа, наверное, много. Сразу Овер. пачками. Это значит овер это типа много. Сразу пачками большими. Ну, наверное, раз Сразу хотели, много. и можете ехать Сразу несколько покупать штук в себе. рот. Наверное, с разными Ты вкусами. вкус, попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что Париж. Или Париж, потому что понятно, да. Или тихонечко патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. А мы, между прочим, когда свои фотки скинули, что мы кальянчик курили, нам там в некоторых комментариях написали, что мы пропагандируем курение. Вот что пропагандирует курение. Тут они тут Ну капают, да. кури, не кашляй. Я вот курю, А мы да, и просто- даже не а кашляю. мы просто показали, что в кальянку ходили. Мы же не сказали, о, все идите в кальянку. Нет. Ну, типа, просто показали, и все. Вообще, я никогда не пробовала даже сигареты курить. Просто попробовала немножко вейпы. Вейпы вообще мне не зашли, я там ужасно кашлей заходилась. От сигарет, мне кажется, просто... Я, в принципе, когда человек рядом где-то курит, мне уже это противно и не нравится. Кальян, ну, я получилось как бы курить и, в принципе, не кашлять, но кури не кашляй. Кашляй. Ну, Блядь, ну, знаешь, Если бы такое играла в кальяне. Ты сидишь, ты я бы не расслабилась. такой... Мне было бы неловко. Да. Блядь. Я хочу Я, выкашлять, конечно, что мне теперь делать? Я, конечно, хотела посидеть, но придется уходить. Ладно, мы любя. Вот как он называется. Не, ну, типа... Ладно, хотела что-то сказать, но уже забыла. Окей. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ну, короче, наверное, это кальянный рэп. Ну да, это стопудово кальянный Ну, рэп. по крайней мере, текст похож на кальянный рэп.